Пусть никто не падает духом. Пусть никто не падает духом. Вы не имеете права падать духом. Мы не имеем права падать духом. Давайте откроем первое послание Царств. Первая книга Царств. И кто-нибудь, кто может хорошо читать по-русски, пускай пройдет сюда, поможет мне читать. Первая книга Царств, 17 глава, 22 стиха под 50 стих. 22 стиха по 50 стих. 17 глава. Давид оставил свою ношу обозному сторожу и побежал в ряды, и, пришедший, спросил братьев своих о здоровье. И вот, когда он разговаривал с ними, единоборец по имени Голиаф, филистимлянин из Гефа, выступает из рядов филистимских и говорит те слова, и Давид услышал их. И все израильтяне, увидев этого человека, убегали от него и весьма боялись. И говорили израильтяне: «Видите этого выступающего человека? Он выступает, чтобы поносить Израиля. Если бы кто убил его, одарил бы того царь великим богатством, и дочь свою выдал бы за него, и дом отца его сделал бы свободным в Израиле». И сказал Давид людям, стоящим с ним: «Что сделают тому, кто убьет этого филистимлянина и снимет поношение с Израиля? Ибо кто этот необрезанный филистимлянин, что так поносит воинство Бога живого?» И сказал ему народ те же слова, говоря: «Вот что сделано будет тому человеку, который убьет его». И услышал Елиаф, старший брат Давида, что говорил он с людьми, и рассердился Елиаф на Давида, и сказал: «Зачем ты сюда пришел, и на кого оставил немногих овец тех в пустыне? Я знаю высокомерие твое и дурное сердце твое. Ты пришел посмотреть на сражение». И сказал Давид: «Что же я сделал? Не слова ли это?» И отворотился от него к другому, и говорил те же слова, и отвечал ему народ по-прежнему. И услышали слова, которые говорил Давид, и пересказали Саулу, и тот призвал его. И сказал Давид Саулу: «Пусть никто не упадет духом из-за него. Раб твой пойдет и сразится с этим филистимлянином». И сказал Саул Давиду: «Не можешь ты идти против этого филистимлянина, чтобы сразиться с ним, ибо ты еще юноша, а он воин от юности своей». И сказал Давид Саулу: «Раб твой пас овец у отца своего. И когда бывало приходил лев или медведь и уносил овцу из стада, то я гнался за ним и нападал на него, и отнимал из пасти его. А если он бросался на меня, то я брал его за космы и поражал его и умерщвлял его. И льва и медведя убивал раб твой, и с этим филистимлянином необрезанным будет то же, что с ними, потому что так поносит воинство Бога живого». И сказал Давид: «Господь, который избавлял меня от льва и медведя, избавит меня и от руки этого филистимлянина». И сказал Саул Давиду: «Иди, и да будет Господь с тобою». И одел Саул Давида в свои одежды, и возложил на голову его медный шлем, и надел на него броню. И опоясался Давид мечом его сверх одежды, и начал ходить, ибо не привык к такому вооружению. Потом сказал Давид Саулу: «Я не могу ходить в этом, я не привык». И снял Давид все это с себя. И взял посох свой в руку свою, и выбрал себе 5 гладких камней из ручья, и положил их в пастушескую сумку, которая была с ним. И с сумкою и с прощою в руке своей выступил против филистимлянина. Выступил и филистимлянин, идя и приближаясь к Давиду, и оруженосец шел впереди его. И взглянул филистимлянин и увидел Давида с презрением, посмотрел на него, ибо он был молод, белокур и красив лицом. И сказал филистимлянин Давиду: «Что ты идешь на меня с палкою? Разве я собака?» И проклял филистимлянин Давида своими богами. И сказал филистимлянин Давиду: «Подойди ко мне, и я отдам тело твое птицам небесным и зверям полевым». А Давид отвечал филистимлянину: «Ты идешь против меня с мечом и копьем и щитом, а я иду против тебя во имя Господа Саваофа, Бога воинств Израилевых, которое ты поносил,
Ныне предаст тебя Господь в руку мою, и я убью тебя, и сниму с тебя голову твою, и отдам трупы войска филистимского птицам небесным и зверям земным, и узнает вся земля, что есть Бог в Израиле, и узнает весь этот сон, что не мечом и копьем спасает Господь, ибо это война Господа, и Он предаст вас в руки наши». Когда филистимлянин поднялся и стал подходить и приближаться навстречу Давиду, Давид поспешно побежал к строю навстречу филистимлянину. И опустил Давид руку свою в сумку, и взял оттуда камень, и бросил из пращи, и поразил филистимлянина в лоб, так что камень вонзился в лоб его, и он упал лицом на землю. Так одолел Давид филистимлянина пращою и камнем, и поразил филистимлянина, и убил его. Меча же не было в руках Давида. Аминь. Пусть никто не падает духом. Now, братья и сестры, потому что мы живем в этом мире, в этом злом мире, постоянно на нас будут обрушиваться проблемы и неудачи, какие-то нападки сатаны. Жизнь будет всегда бросать каждому жителю земли вызов. Жизнь набрасывает на нас вызовы, разные вызовы жизненные. Вызовы относительно семьи, вызовы относительно ребенка, вызовы относительно мужей, вызовы относительно жен, вызовы относительно работы, вызовы относительно соседей, свекрови и тещами. Разные отношения и разные проблемы, с которыми мы сталкиваемся в жизни. Но, братья и сестры, поэтому мы отличаемся от мира сего, поэтому мы отличаемся от тех людей, у кого нет надежды, поэтому мы отличаемся тем, что мы изучаем Слово Божие. Мы не слушаем только то, что мир говорит, мы не слушаем только то, что соседи говорят или родственники говорят, мы не слушаем только то, что наши проблемы и обстоятельства говорят нам. Мы еще имеем возможность, которую не все имеют, мы имеем возможность слышать еще и точки зрения живого Бога. Братья и сестры, если вам придется или приходится выбирать между человеком, между мнениями людей и мнением Бога, сестра, мнение кого вы будете слышать? Мнение Бога. Аллилуйя. Лучше вам слышать мнение Бога. Если вам приходится размышлять или думать о том, что происходит вокруг вас, и вы знаете, что врачи говорят об этом, вы знаете, что муж говорит об этом, вы знаете то, что дети ваши говорят об этом, вам тоже необходимо еще любопытствовать и поинтересоваться, что Бог говорит об этом. Вам необходимо заинтересоваться в том, что Бог говорит о ваших обстоятельствах. Потому что то, что Бог говорит, намного весит больше, перевесит то, что проблемы говорят, перевесит то, что родственники говорят, перевесит то, что родные говорят, то, что говорят соседи и близкие. Братья и сестры, мнение Бога есть окончательное в любом случае. Мнение Бога есть финал. То, что Бог говорит, на это можно полагаться. Можно полагаться на Бога, можно полагаться на то, что Он говорит нам. И нет повода для того, чтобы падать духом нам. Вы знаете, сестра наша говорила сегодня, и она очень, сестра, которая молилась здесь за страны, она очень близко к нам, нашей семье, потому что она дружит с моей женой и помогает моей жене. И она больше вас, остальных, меня видит в разных ситуациях и приходит к нам домой. И то, что она говорит, хорошее замечание. Я не знал, что она заметила это. Какой бы ни была ситуация в моей жизни, даже если я перед пистолетом, я все еще буду спокоен. Я спокойно пойду к Богу. Я однажды обнаружил один факт, который
точно была потрясательная. И я просто смотрю, хорошо. А, допустим, когда я пришел домой, я вижу, что она не в том настроении. Все нормально? Я говорю, может быть, что-то так делал не так. Все нормально? Да, все нормально. Ничего не говорила, накормила, а потом говорит, я была в больнице сегодня. Что там было? Говорят, что я не беременна. Она очень беременна, говорит, это не беременность. Вообще ты не можешь беременна сейчас, потому что это пешка. А говорит, что случилось? Я говорю, если ты хочешь беременеть или рожать, нужно будет лечиться. Она говорит, я говорю, хорошо, поэтому ты падаешь духом, все нормально. Я говорю, дьявол просто не знает, за кого ты вышла замуж. Я говорю, хорошо, все в порядке. Это вердикт или это заключение врачей, потому что они специалисты. Ну, пускай говорят то, что знают. Слава Богу, что кроме того, то, что врачи знают, мы тоже знаем кое-что. Мы знаем то, что Бог знает. Мы знаем, что есть Бог, который еще говорит и делает свое заключение. Аминь. Слушай, братья и сестры, если вы знаете Бога, вам ни за что падать духом. Эй, слушай, пусть никто не падает духом. И ты тоже. Знаете, когда такие новости ужасные приходят к тебе, ты приходишь на работу, ты уволен. Боже мой, муж не работает, и я уволена. Двое детей. Если я уволен таким образом или уволена, муж тоже не работает второй год. Я скажу, Господь, как это ты можешь позволить такое? Это бить, что я уволен. Я верующий, и я уволен. Хорошо. Ты в контроле. Слушай, никогда не думай, что что-то происходит с тобой, о котором Бог не знает. Если Бог позволил этому случиться, значит, есть кое-что, которое я должен знать еще больше. Плюс тому, который я знал или я не знал. Я должен что-то открыть себе. Нет повода для нас падать духом. В каком случае? В любом случае. Я вам расскажу историю, которую мы читали здесь. Now, представляйте себе. Филистимляне – это вражеская страна. Они окружили или вызвали на войну, на фронт израильтян. И они как бы окружили их. И там у них был один классный солдат. Не просто солдат, а воин. Он воин с рождения. Он профессионал. То есть, если единоборец, если один на один, если как на дуэт, никто его не может победить, если физически посмотреть. И они, Израиль уже была на грани поражения. То есть, и это значит, если вы знаете, конечно, в Ветхом Завете и старых времен, если страна потерпела поражение в войне, на войне, значит, эта страна починается или порабощается другой страной, которая побеждает. Так? И то есть, это значит, Израиль была на грани порабощения. То есть, это трагедия большая. Царь стоял, войны стояли, и никто ничего не мог делать. И тут приходит молодой человек под именем Давид. Он пришел к своим братьям на войне, некоторые из его братьев были в армии, израильской армии. И когда он пришел туда, он слышал, как этот Голиаф. Вы слышали, наверное, о Голиафе, так? Он был гигантом. Он был высокорослым человеком и воином отличным. И он бросал вызов Израилю и израильтянам, израильской армии. И никто не мог ответить. Давайте посмотрим 10 стих. 17 глава, 10 стих. И сказал филистимлянин: сегодня я посрамлю полки или полки израильские. Я посрамлю. Он просто заявляет, что он посрамит полки израильские. Потому что действительно они уже окружили вроде бы Израиль. И Израиль уже была на грани поражения. Он знает его силу, он знал, какие у него способности, и говорит: дайте мне человека, и мы сразимся вдвоем. Конечно, никто не мог. Представляете такую ситуацию?
Сказал, в течение, кто знает, в течение сколько дней он выходил говорить. То в течение 40 дней он ждал, чтобы Израиль предоставил человека, который сразился с ним. Израиль в течение 40 дней не могла предоставить или найти человека. Слава Богу, что на 40-й день появился этот Давид. И когда Давид появился там, братья и сестры, все трепетали там, да? Трепетали там, дрожали там, были в панике. Все абсолютно. Трепетали все. От царя до простого солдата. Все уже были на грани поражения. Все были, в панике. И пришел Давид и видит это все. И еще и слышал. Несколько раз слышал, как этот филистимлянин говорит это. Братья и сестры, может быть, ты видишь свое здоровье. Оно ухудшается и ухудшается. Операции. 1, 2, 2 операция, 3 операция. Слышали свидетельства? 6 раз делали операцию над женщиной. Рак. 6 раз. Я не представляю. 6 раз. И еще прилагали 7-й раз операцию. Пока она не пришла к родственнику, который верующий. Вот. Я не знаю, насколько ты уже боролся со своей проблемой. Я не знаю, насколько, ты уже на грани срыва. Я не знаю, насколько тебе уже довели. Знаете, это филистимлянин, он довел просто. Он просто довел эти израильтян. Он просто довел на них. Он просто 40 дней. Представляете, выходит каждый день, и ты можешь. Ничего не можешь делать. Я не знаю, насколько твои обстоятельства, твоя проблема тебе уже довела до крайности, до грани. Даже тогда, даже в том случае, ты все еще не имеешь повода для огорчения. Ты все равно не должен падать духом. Допустим, вы видите ситуацию, которая касается моей визы, да? Нашей визы. Сколько мы бьемся, да? Мы ходим за это. И кто-то говорит, всякие вещи я слышу. Каждый раз. Всякие вещи. Допустим, вчера там говорили нам, что некоторые вещи я даже не хочу повторять. Но во все это, как бы дьявол не старался меня вывести себе, я говорю, если Бог, он не мертв, если Бог не заболел, если Бог еще на троне, если Бог не потерял свою силу видеть, то он видит эту ситуацию. Если Бог не потерял свою силу слышать, он слышит эту ситуацию. Когда я слушал самые разные истории, я говорю, при себе я думаю, я знаю, что Бог, он не ослепил. Я знаю, что он не оглохнет. Слушай, ты говоришь хуже и хуже, я молюсь сколько. Мне раньше сказали, что вот, насколько плохо. Теперь говорят, что уже вообще хуже. Теперь говорят, уже хуже. Доводит тебя. Потому что вроде бы так улучшилось как-то, а потом сейчас еще хуже. Слушай, это все еще не повод. Даже это не повод, чтобы ты падал. Даже когда хочется уже упасть духом. Однажды моя жена мне говорила, знаешь, я иногда думаю, она мне не говорит, какие вещи, только иногда говорит. Я думаю, что иногда даже легче нам, почему бы не поехать домой? Говорю, плохой идея. Это было бы самый простой выход. И я сегодня хочу вам показать, только вам нельзя падать духом, вам также нельзя отступать. Тебе нельзя отступиться назад. Должен нападать. Ты призван нападать, не отступать. Now, в этой ужаснейшей ситуации в жизни целого народа, когда уже 40-й день, это значит 40 раз хуже было, чем было в начале. Может быть, твоя ситуация уже осложнена 40 раз, сотни раз.
пока ты начал молиться. Вроде бы ты молишься, но еще хуже 40 раз. Это еще не повод, чтобы падать духом. Остальные трепетили, остальные дрожали, они боялись. Но когда Давид услышал этого филистимлянина, он среагировал по-другому. 24 стих говорит нам: и все израильтяне, увидев этого человека, убегали от него и весьма боялись. Так, 25 стих, 26 стих. И сказал Давид людям, стоящим с ним: что сделают тому, кто убьет этого филистимлянина и снимет поношение с Израиля? Ибо кто этот необрезанный филистимлянин, что так поносит воинство Бога живого? Слушайте, эти все дрожались, боялись и отступали. А когда Давид это слышал, он сказал: кто это? Необрезанный, неверующий человек, вообще не богобоязненный человек, который поносит, не меня поносит, не Израиля поносит, но поносит Бога. Вы видите это? Который поносит воинство Бога живого. Слушайте внимательно. Всякий вызов, всякая проблема и трудность, которые дьявол направляет в твой адрес, против твою семью, против твоей личности, против твоей работы, твоего бизнеса, братья и сестры, принимайте этот вызов, эту проблему не на свой адрес. Перенаправьте ее в адрес воинства Бога живого. Вот причина, почему Давид, в отличие от других, не падал духом. Потому что он знает, что эта ситуация больше него. Эта проблема нерешима для него также. Эта проблема слишком сложна для всех нас. И он понимал одну истину, которую ты также должен понять сегодня. Братья и сестры, он понимал, что в отличие от других людей, у кого была эта проблема раньше, у кого есть эта проблема сейчас, или у кого подобные проблемы в миру, в отличие от всех их, мы служим Богу. Эти люди не служат Богу. Филистимляне, не обрезаны, мы обрезаны. Бог, мы знаем Бога. Слушай, у тебя есть преимущество в этом мире. Ты думал, что у тебя ничего не получается. Ты думал, у тебя неудачи в жизни. Нет, слушай. Если ты служишь Богу, если ты уже пришел в церковь, у тебя есть одно преимущество. То, что ты служишь Богу, ты знаешь живого Бога. Это уже самое сильное преимущество. И почему это преимущество немалозначно? Что когда ты знаешь, что ты знаешь Бога, ты служишь Ему, не просто одна нога в миру, как это пастор Шетрель, и одна нога в церкви, и ты стараешься ходить вот так. Не так. Когда ты знаешь, что обе ноги в церкви, ты служишь Богу. Братья, Давид знал, что если я служу Богу, значит Бог на моей стороне. Он за меня. Братья и сестры, слушайте сюда. Если вы служите Богу, видите Бога, братья и сестры, это значит, что Иисус, Бог, живет в вас. Он не просто на вашей стороне, но Он живет в вас. И Он с вами. Он наблюдает за всеми событиями. Если Он наблюдает, почему Он тогда допускает? Слушай, потом поймешь. Сначала пойми одно, что Он есть в твоей жизни. В отличие от 10 лет тому назад, от 2 лет тому назад,
он трохи 5 лет тому назад, сейчас ты не простой человек. Скажи твоему соседу, ты не простой человек. В отличие от твоих прошлой жизни, ты теперь не простой человек. Теперь-то ты не один. У тебя есть Кришна, который с тобой и внутри тебя. И что это обозначает? Конкретно, что это обозначает? Иисус сказал, кто примет вас, кого принимает? Нас? Что такое? Ответ. Кто примет вас, кого он принимает? Меня, Иисуса. Иисус сказал, кто принимает вас, принимает меня. Кто отказывается от вас, кто вас не принимает меня. Я разберусь с ним. Кто ударит вас, ударяет меня. Не беспокойтесь, не сражайтесь, я разберусь с ним. Кто дает вам чашку воды пить, дает мне. Не беспокойтесь, я разберусь с ним, я благословлю его. Он говорит, благословляющий вас. Проклинающий вас. Почему? Потому что он в нас и с нами. Слушай. Смотри на все твои проблемы, на все твои неприятности. И смотри сейчас с той точки зрения, что ты уже не один, просто смотри на эту проблему. На самом деле, ты с Богом, Бог с тобой, и Он на твоем месте. Он защищает тебя, Он за тобой, Он за тебя, Он на твоей стороне. Не слышите меня? Откройте, пожалуйста, если Он на твоей стороне, Евангелие от Матфея 18. 15 глава, Евангелие от Матфея, 6 стих. Евангелие от Матфея 18, 6. Братья и сестры, как вы думаете, Бог Израилев, его Бог, воинство Бога живого, был ли с израильтянами и с царем Саулом или нет? Был с братьями Давида, он был с ними или нет? Вы знаете, что он также был и Давидом, так? Какая разница была, когда они все пришли перед проблемой, перед сложностью? Разница была то, что Давид помнил и был уверен, он был утвержден в том, что Бог с ним. И поэтому он не брал этот вызов на себе, как таковой. Он знал, что Бог с ним, и поэтому он понимал, что это вызов не к нему, потому что Бог на его стороне, это вызов на Бога. Но остальные, они тоже знали, что Бог был с ним, но когда проблема пришла, они забили. Или не забили, но они не доверяли эту проблему Богу, не перепоручили эту проблему Богу. Они сами встретились с проблемой. А когда ты сам стараешься встретиться горе, толкать горы, так тяжело. Поэтому лучше отойти в сторону и пустить Бога действие. Это было преимущество Давида. Это было то, что Давид знал, то, что другие не знали. Братья и сестры, в нашей жизни с вами некоторые также в церкви свидетельствуют, а некоторые не могут свидетельствовать. Они удивляются все время. Почему только они свидетельствуют, я не могу свидетельствовать? Некоторые из нас в церкви, мы ходим в церковь, но мы все еще в депрессии. Мы все еще переживаем, мы все еще не улыбаемся, мы все еще угнетаемы, мы все еще задумчивы о своих проблемах. Почему? Потому что мы принимаем эти проблемы как мои проблемы.
как собственные проблемы на мой адрес. А Бог переживает на небе, Бог плачет на небе, можно сказать. Бог говорит, Боже мой, ну я хочу ему помочь, что он делает? Разве он не знает, что я с ним? Разве он не знает, что я опустился для того, чтобы собрать это от него? Чего он переживает об этом-то? Чего он думает, размышляет об этом, о чем я уже занимаюсь? Потому что если ты занят этим делом, если ты занимаешься этой проблемой, то вы не можете одновременно заниматься. Либо Бог занимается, либо ты. Это, конечно, не обозначает, что ты не идешь, чтобы работать, чтобы выбивать. Ты это делаешь физически, но в духе ты не переживаешь, ты не думаешь об этом. Абсолютно. То есть духовно ты отдал эту проблему Богу, а физически ты делаешь все то, что от тебя зависит. Не переживай. И не видя себя как решение, как тот человек, который сделает это. Но видя Бога, даже когда я это делаю, даже когда Он меня использует, чтобы это делать, я вижу, что это не я все равно делаю. Он просто меня использовал, чтобы это делать. Бог все равно это делает. Откуда, когда вы это знаете, что Бог на вашей стороне, Он за вас, тогда вы будете знать и вы будете реагировать на жизненные вызовы и проблемы по-другому. И вы будете также уверены и знать, что вам не стоит падать духом. Зачем мне тогда падать духом, когда я уже знал, что Иисус берет на себя эту вызов, на эту проблему? Зачем мне тогда падать духом? Раз я уже знал, что Он берет на себя, кто может победить Иисуса? Кто может быть больше Него? Абсолютно никто. Даже если временно мне кажется, что я поражение, что я теряю благословение или я лишусь какое-то благословение, я знал все равно, что это временно. Если Он Бог, ему все равно будет победа. Рано или поздно. Матфея 18:6. А кто соблазнит одного из малых этих, верующий меня? Сколько из вас веруют в Иисуса здесь? Послушай, что Бог говорит о тебе. А кто соблазнит одного из малых этих, верующих меня, тому лучше было бы, если бы повесили ему мельничный жернов на шею и потопили его в глубине морской. Слушай, Бог настолько думает о тебе, что ты сам даже о себе так не думаешь. Насколько Бог знает, что ты важный, насколько Он берется вручиться за тебя, что ты даже не замышляешь, не задумываешься об этом иногда. А Бог говорит, представляете себе, кто соблазнит, ты говоришь, муж меня бьет, сын бьет, или ругают меня на работе и так далее. Моя единственная реакция, когда на меня поносят, мне жалко за этих людей. Мне плохо за них. Потому что я знаю, что ой-ой-ой-ой-ой. Точно таким же образом, братья и сестры, любая проблема, любое обстоятельство, которое приходит на вас, на вашу жизнь, чтобы поносить вас, вашу честь, ваше здоровье, вашу семью, слушай, Бог говорит, Он отодвигает тебя в сторону, и Он берет, Он говорит, любая проблема, которая на твою жизнь, отодвинь себя в сторону. И скажи, Господь, ты. Поэтому даже когда ты молишься, говорю, Господь, ты впереди, ты решаешь это твоя битва, это твоя война, я тут ни при чем. Я благодарю тебя, что ты в контроле, я благодарю тебя, что ты разрешаешь эту ситуацию, именем Иисуса. И ты молишься, и благодаришь, и знаешь, утвердо знаешь, что Он в этом месте, поставь его в ответе. Однажды мы поехали, нас в Авир, начальник Авира уже поставил печать продлить визу, потому что через знакомого.
Он потом отправил нас к инспектору. Инспектор просто такая, служанка, офицер. Я говорю, идите, это исполнитель, а начальник сам уже дал добро. И мы пришли туда, и дали документы, он смотрит на свои, и видел мою фамилию, и имя фамилии. О, они говорят, если бы это были тут неизвестны, мы бы решили эту проблему давно. Но вас все знают. Поэтому и инспектор это пошла к начальнику и говорит, это человек, проверник. Нам дали указание не дать ему визу ни в коем случае. Слушай, и начальник уже подписал. Все уже, только инспектор должен поставить. И инспектор говорит, посмотрите, и начальник говорит, извините. И вычеркнул. И люди, которые были со мной, говорят, о, боже мой, как это так? Раздражали. Нервно. Как это мы уже слушали, получили? А я говорю, я не говорю ничего. Разве Бог не знал, что это инспектор будет это препятствовать? Это знал до того, как мы пришли туда. Если одна дверь закрывается, Бог знает, что лучше скоро откроется. Ты всегда должен это знать. Братья и сестры, вы слушаете меня? Всякий раз, когда одна дверь перед вами закрывается, всегда думайте среди собой, внутри себя. Если Бог знает об этом, или если даже он не знал об этом, на всякий случай я тебе скажу об этом. Он все равно знал. Но я говорю, Господь, ты видишь эту ситуацию. И знаешь, что если Бог допустил, чтобы это было, и то, что Он допускает, это на мое благо. Кто-то говорит, я объявил помолвку. И мой жених, он отступил от Господа, он сорвался, или что-то изменил свое решение. Ну, что мне делать теперь? Но уже 36 лет. Слушай, он ушел, благодари Бога, что он ушел. Потому что если бы он не уйдет, или не ушел, у тебя не была бы возможность познакомиться с тем лучшим, который Бог приготовил для тебя. Мыслите так, что если Бог в контроле, если Бог знает, о чем речь идет, если моя жизнь в его руке, в его руках, если я служу ему, я это знаю, что я служу ему, если он Господь моей жизни над моей жизнью, то и то, что он допускает, это на мое благо. На мое благо. Даже если это не на благо, видимое благо сейчас, если это не на пользу, как это мы скажем, что мой муж умер, или, допустим, или моя жена умерла, что это на Бог, как это Бог мой такой допустил? Думай. Я не могу понять, как Бог это допустил. Мне 39 лет, и я потерял жену, или я потерял мужа. Давай осталось. Господь, как ты мог такой, особенно когда ты еще и верующий, Господь, как ты мог такой допустить? Я не знаю, нужно ли служить такому Богу. А потому, что Бог, Он есть Бог, поэтому Он допускает некоторые вещи, которые ты бы не допустил. Мой муж был верующий в 38 лет. Кто его знает, может быть, через 10 лет, когда ему будет 49 лет, он уже так круто отступился от Бога, то не только тебе не будет ни мира, ни покоя, ни радости, то он сам попадет в ад вообще. Вместо того, чтобы он попал в ад, 49 лет и прожил еще или 10 лет, или 20 лет плюс, лучше, чтобы он попал на небо сейчас, когда ему 39. Вы слышите меня? То есть, может быть, Бог тебе это не объяснил, все это, но ты сам должен понять, что если Бог это допустил, мне ни за что падать духом. То скажите своему соседу, тебе ни за что падать духом. Аминь. Написано здесь, а кто соблазнит одного из малых этих, верующих в меня, Иисус ценит высоко людей, которые веруют в Него.
Тому ще біля би, если бы повесили ему мельничный жернов на шею и потопили его в глубине морской. Представляете себе груз, мельничный, это самое как жернов, там, наверное, точно 20 килограмм есть там. Или 100 даже. Представляете, 100 килограмм человеку на шею и бросать в море. Точно утопится. Это не то слово. У него не будет выхода. А почему такое наказание человеку? Это такое наказание тому человеку, кто соблазнит простого верующего. За что такая честь? Слушай. Если тебя поносят и издеваются над тобой, не надо даже себя защищать. Ты просто жалко те, которые поносят нашу церковь. И меня в частности. Так жалко им. Я так молюсь, чтобы Бог просто помиловал. Это единственное, когда ты понимаешь Библию, когда ты понимаешь Бога, ты начнешь только умолять Богу, пожалуйста, Боже, помилуй их, чтобы это не было с ним. Пожалуйста, я прошу тебя, спаси их. Потому что ты знаешь, что если действительно, Бог будет отомстить за меня, а он обещал это делать, то им будет невесело. Очень туго будет. Поэтому, слушайте, Давид знал, что Бог на его стороне. Вот, это пример, который мы привели здесь, да, 6 главе здесь, да, это, чтобы показать вам, насколько Бог стоит, насколько Бог поручается за человека, который верует в Него. Насколько сильно. Если жернов положил в сердце, в шею человека и бросил его в море, только потому что он поносил верующего. Посмотрите, насколько Бог за верующего. Вы слушаете? Насколько Бог за верующего. Now, смотрите дальше. Давид это знал. А давайте откроем еще обратно в это место, откуда мы начали. 1 Царств, 17, 24 стих. Пока я проповедую эту проповедь, да, до кого-то дошла женщина, у вас было кровотечение. И эта женщина здесь, пока мы говорили, просто отдала эту проблему Богу, и Бог исцеляет вас сейчас. Таким же, пока я проповедую, просто доверяйте Богу таким образом. Отдайте Богу. Бог исцеляет это кровотечение, у вас не будет этого больше. Давайте посмотрите 24 стих. И все, абсолютно все израильтяне, увидев этого человека, убегали от него и весьма боялись. Братья и сестры, две вещи делали израильтяне неправильно. Когда проблема приходит в твою жизнь, отметьте себе это, кто пишет, пишите. Попытка сатаны, вернее, у дьявола намерение одно. Чтобы через эти ситуации и обстоятельства, которые окружают тебя, чтобы напугать тебя. Чтобы заставить тебя забояться. Ты говоришь, я пошел к врачу или пойду к врачу, что они скажут? Хуже, да? Чтобы ты начал бояться. Он постарается тебя добивать так мощно, чтобы ты забоялся. Согласно этому 24 стиху, который мы читали, они побоялись, и поэтому, и что делали? Убегали от филистимлянина. Слушай, за страхом следует побег. Да? Побег, да, так и сказал. За страхом следует побег. Это не обязательно физический побег, вы понимаете, да? Слушай, проблема твою жизнь. Ты не решишь ее, когда ты начинаешь бежать от нее. Можешь решить проблему обстоятельства только когда ты один на один будешь смотреть и разбирать эту проблему. Но дьявол также знает, что если человек начнет бояться, ты не собран,
Ты теряешь много чего. Ты не можешь правильно действовать в страхе. Поэтому, братья и сестры, одно то, что я хочу, есть человек, у кого сейчас в голове есть опухоль в голове. Если у вас опухоль левой стороны головы, положите руку Господу, чтобы исцелить вас. Братья и сестры, слушайте меня сюда. Вы слушаете? Если у тебя есть проблема, первое, что ты должен, решение, которое ты должен принять для себя, что Господь, я отказываюсь бояться в этой ситуации. Я отказываюсь паниковать. Я отказываюсь дрожать. Я отказываюсь бросить защиту. Я отказываюсь бояться. Именем Иисуса. Я не буду бояться, если ты чувствуешь. Потому что дух, страх вообще-то есть дух. И этот дух будет подходить ко всем нам. Ты не можешь думать, что у тебя не будет искушения побояться. Будет, постоянно. Этот дух будет подходить. Он подойдет, ты почувствуешь испуг. Но испуг это еще не страх. Ты можешь почувствовать испуг и собраться. Пока ты соображаться и сразу говоришь нет. И стать против этого. Тогда это испуг не превратится в страх. Аминь. Поэтому даже когда у тебя есть испуг, соберись и отказывайся. Братья и сестры, прими решение для себя сейчас. Что Господь, я принимаю это решение. Ни за что больше не буду бояться и паниковать. Во имя Иисуса я иду против страха. Я отказываюсь от страха. Именем Иисуса я утверждаю себя во Христе Иисусе. Я отпускаю свои корни в Боге, чтобы не бояться боя или какой-нибудь. Не бойся, что ты останешься в одиночестве в жизни, всю жизнь. Не бойся, что ты никогда не выйдешь замуж. Не бойся, что у тебя дети покинут, и ты умрешь в зрелом возрасте, и никто тебя не будет знать, что ты умер в комнате. Не бойся таких вещей. Не бойся то, что твой сын никогда не вылечится от наркомании или алкоголя. Не бойся, что твоя дочка не вернется домой. Не бойся этого. Почему боязнь опасна? Потому что Библия говорит, то, что человек боится, то и постигает его. Если ты говоришь, у меня дочка растет, я не знаю, наркоманы везде у нас во дворе, проститутки у нас на улице, я не боюсь, чтобы мой ребенок не стал проституткой. Если ты боишься этому, вероятно, это постигнет. Я боюсь, что моя жена изменяет меня. Я боюсь, что мой муж изменяет меня. Не бойся. Даже если это так. Даже если ты поймешь его в акте. Действий. Ты говоришь, случилось. Хорошо. Слава Богу. Да, слушай. И скажешь, Господь, хорошо. Я не боялся. Но это все равно случилось. Или я боялся, я познал то, что я посеял. Ничего. Если даже это случилось, ты говоришь, хорошо, Господь, даже несмотря на то, что это произошло, я благодарю Тебя, Господь. То я не знаю, насколько хуже это могло быть. Но Ты меня еще сохранил, чтобы видеть это. Слава Тебе, Господь. И через эту ситуацию, Господь, я не буду бояться, но настаиваю на то, я не буду отступаться, я настаиваю на то, что через эту ситуацию моя семья укрепнет. Мой муж еще станет ближе и вернее. Даже после этого. Но если ты будешь бояться этого, это будет идти хуже. Я не боюсь, и все равно хуже. Победи это процесс деградации твоей верою. Переверну этот процесс твоей настойчивой верой. Говоришь, что хуже становится. Хорошо, все равно я не колеблюсь.
не колебаюсь, не поколеблюсь. Именем Иисуса стою твердо. Твоей верою ты поворачиваешь ситуацию в нужную русло. Твоей непоколебимости, твоей верою. Знаете, когда вещь идет в обратную сторону, ты можешь своей верою просто стоять твердо. То, о чем ты молился и молишься, Бог это осуществляет. Кто-нибудь слышишь меня сегодня? Пусть никто не падает духом. Пусть никто не падает духом. Оказывается, можно улыбаться. Радоваться, даже когда муж изменяет. Оказывается, можно еще славить Господа, когда ты обнаруживаешь, что твой сын наркоман. Оказывается, что можно еще благодарить Господа, стать на ноги, танцевать Ему и сказать: смотри, что сделал для меня Господь, когда ты обнаруживаешь, что твой муж запил. Чтобы не было ситуации. Знаешь, что Бог больше, чем этого обстоятельства. Знаешь, что Бог больше, чем этой ситуации. Знаешь, что Бог в контроле. А дай Богу не идти лоб к лбу с этой проблемой сам. Если ты пойдешь, ты получаешь поражение. Ты будешь поражен. Наступи назад сам, отойти в сторону и говори: Господь, ты со мной иди. Я больше не буду беспокоиться об этом. Я отказываюсь бояться и беспокоиться. Я отказываюсь, размышлять об этом в ночах. Я буду спать ночью или молиться. Я отказываюсь рыдать или плакать об этом. Я больше не буду плакать ни о чем. Я отказываюсь во имя Иисуса. Когда израильтяне видели Голиафа, они все боялись и отступали, убегали от него. Когда ты начинаешь бояться, это первый шаг к тому, чтобы отступаться и бегать от твоей проблемы. А если ты начинаешь бегать от проблемы, значит ты также убегаешь от решений. Потому что проблема больше тебя, это еще не повод, чтобы убегать от проблемы. Потому что проблема нерешима тобою, слишком много, что ты думаешь: я не могу решить, я ничего не поделаю. Это еще не повод для того, чтобы бояться его. Потому что если она больше тебя, она меньше твоего Бога. Потому что если она нерешима тобою, она решима Богом. Все возможно ему. Поэтому ты должен читать Библию побольше. Ты увидишь там сколько обстоятельств, сколько сложных ситуаций, которые невозможно были для человека, которые Бог делает возможным. Эти люди отступали, но Давид стоял. Он не стоял против проблемы любом кубу. Он стоял, прятаясь за Богом, опуская Бога впереди именем Господа. Он стоял. Псалом 117. Откройте, пожалуйста. Псалом 117. 6 стиха. 6 стиха. 117, 6. Господь за меня не устрашусь, что сделает мне человек. Братья и сестры, если вы еще боитесь, это потому, что вы забываете что-то. Если вы еще страшитесь, это потому, что вы забываете, что Бог за вас. Как только что ты утвержден в этой истине, что Бог за тебя, страх уходит. Потому что твоей верой, что Бог больше твоей проблемы, сильнее твоей проблемы, она должна уничтожать страх в тебе. Твое знание, твоя убежденность, твоя уверенность в том, что Бог за тебя, дает тебе уверенность
И покой в том, что Бог выведет тебя с этой ситуации рано или поздно. Твоя уверенность, что Бог за тебя, знаешь, что даже если Бог допустит худшее случится, то это потому, что есть случаи, которые я пока не вижу, которые Он хочет явить через это худшее, которое случилось. Господь за меня не устрашусь. Знаешь ли ты, что Господь за тебя? Многие из нас знаем это в голове. Но не живем это. Тебе надо утвердиться в этом и жить этим. Господь за меня не устрашусь, что сделает мне человек. Пускай человек делает свое худшее. Я не все равно не устрашусь. Все равно Бог. Вместе с Богом я Божий. Вместе с Богом я победитель. Господь не помощник. Буду смотреть на врагов моих. Потому что ты знаешь, что Бог со мной. Он не помощник. Твой помощник — это тот человек, который делает за тебя работу. Обои работу. Вы знаете, что он сказал? Потому что Бог, я знаю, что Он мой помощник. Мой помощник, я буду смотреть на врагов. Многие из вас, вы не можете смотреть на врагов ваших. Если ваш враг приходит и ходит этой дорогой, вы сразу идете другой дорогой. Это может быть за две причины. Либо потому что вы не свободны, вы не относите любовью к этому человеку, либо потому что у вас страх. Это одно и другое связано, с другим связано. Если у вас нет любви к любому человеку, значит у вас страх. Но когда ты знаешь, что Бог с тобой, Он тебе помощник, я не смотрю на человека, как на моего противника. Я не вижу ни одного человека на этой земле, который я бы смотрел, как на своего врага. У меня нет врагов. Но потому что я знаю, что Бог за меня, я могу смотреть на любой вызов, который приходит в мою жизнь. Не убегать от этого вызова, не оступаться, не просто смотреть вниз или в землю, не смотреть прямо. Потому что я знаю, что я способен победить. Бог со мной. То есть Бог твой помощник. Ты начни смотреть на твоих врагов. Начни смотреть на твои трудности. С презрением. С осознанием, что это не проблема. Начни смотреть на твою проблему, как ерунда. Пусть что Бог со мной. И что Он сделал? Потому что он не боялся, он знает, что Бог с ним. 5 стих. Из тесноты возвал я Господу. Из тесноты. Братья и сестры, находишься ли ты в какой-нибудь тесноте сегодня? Посмотри своей семьи, свое здоровье, обстоятельства вокруг тебя. Какая-то теснота, правда? Почему вы огорчаетесь из-за тесноты? Зачем ты угнетаешься из-за темноты? Зачем падаешь в депрессию из-за тесноты? Это потому, что ты еще не открыл глаза, чтобы видеть Бога, которого больше этой тесноты. И из тесноты возвал я Господу, и услышал меня, и на пространное место вывел меня Господь. В твоей тесноте вид Бога, кому можно молиться. В твоей тесноте молись Богу, который может слышать. В твоей тесноте расскажи Богу, откройся Богу, который может избавить. Надейся на Бога, который может спасать.
Твоей тесноте ищи того, кто больше тебя, и кто больше твоей горе. В твоей тесноте найди укрытие под ноги его. Найди место покоя под крыльями его. В твоей тесноте не размышляй об этих ситуациях, об этих трудностях, размышляй от Бога, который больше, чем трудности. Представляете себе, откройте еще раз, это 1 Царство, 17 главу. И вы увидите там, почему весь Израиль боялся, или почему они все боялись этого Голиафа. Посмотрите, там написано. Даже сам царь боялся. И они даже хотели уговорить Давида. Представляете себе это? 33 стих. Посмотрите, пожалуйста. И сказал Саул Давиду: не можешь ты идти против этого филистимлянина, чтобы сразиться с ним, ибо ты еще юноша, а он воин от юности своей. Братья, как вы думаете, это то, что он говорил здесь? Это, по крайней мере, то, что он сказал, что Давид еще юноша. Это правда? Правда, да? Это Голиаф, он был старше Давида или нет? Да, однозначно. И он также говорит, что тот Голиаф, он был воином в его юности, с детства. Это правда? Значит, он специалист, хороший, профессионал. Но то, что неправда, заключается в том, что то, что он говорит прежде, что ты не можешь идти против него. Это была бы правда, если бы Давид был один. Это была бы правда, если бы Бог не был за него. Это была бы правда, если бы он не был уверен в своем Боге. Поэтому, что он знал своего Бога. Естественные обстоятельства покараются сверхъестественному Богу. Статистики. Некоторые из вас вы любите собирать статистики о своей болезни, статистики о своей неудачах, статистики о своей всех везения, которые у тебя нет. Некоторые из вас свидетельствуют или говорят: с тех пор, как я пришел к Богу, или вообще с тех пор, как я вышла замуж, та неудача пришла ко мне, то неудача, другая неудача, того неудача. С тех пор, как моя мама умерла, то неудача, та неудача, такая неудача. Перечисляйте, сохраняйте в вашей голове статистики все неудачи, которые у вас есть. Но на самом деле вам нужна только одна статистика. Только Бог больше всех ваших сложностей. Мне не интересно, сколько бизнесов, сколько контрактов ты заключил и проиграл. И не были успешны. Мне интересно теперь, что ты уже пришел к Богу, который может тебя ввести, заключить угодные, выгодные контракты теперь. Не важно, что ты заключал и раньше не получилось. Теперь ты пришел к Богу, который способен это делать. Здесь все равно, сколько у тебя неудач, с тех пор, как твоя мама умерла, или твой папа умер. Мне теперь интересно, что есть Слово Божье, которое говорит: я все могу во Христе Иисусе, укрепляющий меня. Что и больше того, кто в меня, чем того, кто в мире. Мне более интересно теперь, который говорит, что я больше, чем победитель во Христе Иисусе. Мне теперь больше интересно слово, которое говорит, что если Бог за меня, кто может быть против меня. Мне более интересно, одна статистика только нам стоит сохранить. Только Бог желает и может помочь. Если ты начинаешь сохранять статистики твоих проблем и бед, ты будешь реагировать как Илиаф и Саул. Потому что они знали статистику об этом Голиафе, что он детства воин. Они знали статистику о нем, что он отличный, профессиональный боевик. Они знали статистику о нем, поэтому они
забили о величестве своего Бога. Слушай, если ты будешь размышлять больше, слишком много о твоих проблемах, ты забудешь о твоем Боге. Если ты будешь превозносить твои обстоятельства и статистики невезения твоей жизни, ты забудешь о величестве, могуществе, всемогущего Бога, которому ты служишь. Поэтому займи другую позицию. Слушайте, когда Давиду перечисляли эти статистики, насколько это человек воин, насколько он всемогущий, Давид делает вид, как будто он не слышал. Он закрыл свои уши на плохую новость. Он закрыл свои уши на то, что может его ослабить в вере. Он закрыл свои уши на то, что не назидает его веру. На то, что может его угасать веру. На то, что может его веру угасать. На то, что может его настроение, составить упасть. Он не слышит. Иногда надо слышать с вежливостью. Но я слышу, но я не слышу. Слышите меня? Поэтому царь говорил, сам князь, царь говорил Давиду, что он такой. Давид, он не хотел его перебить, конечно, потому что он царь. Но он не пропустил это в его сердце. Это вошло в его ухо, но это не вошло в его сердце. Но посмотрите, что Давид делал, когда ему перечисляли статистику достоинств сатаны, что Давид делал со своей стороны. Он начал перечислять статистику того, что Бог может делать. Когда тебе говорят о твоих проблемах, о том, как тяжело, о том, как невозможно, начни рассказывать ты, с другой стороны, о том, насколько это возможно Богу. Насколько ты слышишь за Бога, насколько ты видишь Его чудеса, насколько ты видишь Его знамения, насколько ты знаешь, что Бог может делать. И размышлять не о той негативной, а об этой позитивной дела. Кто-нибудь из вас слышит меня сейчас? Мирские статистики, статистики неудачи и бед, оно будет угасать твой дух. Сестра моя, не позволяй твоему духу угасаться статистикой твоей беды. Потому что я говорю сейчас, чтобы вы это не делали, я знаю, что некоторые люди именно это и делают. Слушай меня и делают тоже наоборот. Забудь о проблемах сейчас. Не думай, насколько Богу возможно. Поэтому, когда Давид слышал то, что Саул говорил, он дослушал до конца и ответил. И сказал Давид Саулу: раб твой пас овец у отца своего, и когда бывало, приходил лев и медведь, и уносил овцу из стада, то я гнался за ним, и нападал на него, и отнимал из пасти его. А если он бросался на меня, то я брал его за космы, и поражал его, и умерщвлял его. И льва и медведя убивал раб твой. И с этим филистимлянином необрезанным будет то же самое, что с ними. Потому что так наносит воинство Бога живого. Поносит. И сказал Давид: Господь, который избавил меня от льва, Господь, который избавил меня от медведя, избавит меня и от руки этого филистимлянина. И сказал Саул Давиду: иди, и да будет Господь с тобой. Он проснулся. Царь проснулся. Слушайте, братья и сестры, царь говорил о их достоинствах Голиафа, филистимлянина. Давид говорит о их достоинствах Божьих. Да, то, что те статистики, которые привел Давид, они такие незначительные. Очень часто, когда ты начинаешь думать о том, что Господь поможет мне, Он же исцелил мою головную боль, Он меня от язвы исцелил, дьявол тебе скажет:
Это же головной боль. Что такое головной боль? Это же ясно. Теперь рак. Что такое головные боли с раком? У тебя ничего все равно не получится. Или ты говоришь, что Бог моего сына спасет и так далее. Говоришь, он спас этих людей. И что такое эти люди? Они кололись 2 года, 3 года. А мои уже 16 год колются. Понимаете? Какой Бог тогда? Что такое 2 года и 16 лет? Что Бог теперь сделает? Слушай. Давид, он знал, что у Голиафа, если он с детства воин, который не терял поражение, не потерпел поражение, что у него действительно Божье достоинство, чем убить медведя и льва. Любой может убить медведя и льва. Слышите, вы слышите меня? Любой охотник может убить с оружием в руках медведя и льва. Это не подвиги. Если сравнить это с тем, что делал Голиаф. Голиаф побеждал страны и царства. Но Давид, он не сказал, потому что у него такие статистики большие, а у меня такие маленькие, что по статистикам выигрывает Бог. Нет. Он говорил, Бог меня избавил от льва, от медведя, и я знал, что Бог, это же Бог. Не статистика меня избавит на этот раз. А Бог, который делал это, и который способен делать любое чудо. Поэтому, когда ты начинаешь говорить, у меня Бог исцелил от головы, и от головной боли, и от боли в ногах, и сейчас от рака исцелил. Если дьявол начинает тебе говорить, что такое рак, слушай. Если у меня на этот раз более сложная ситуация и проблема, или рак на этот раз, поэтому я и даю Богу славу, поэтому я и верю Богу, чтобы моим маленьким свидетельствам, моим маленьким статистикам Бог разрешил и это. И добавил это большое старое свидетельство в моей списке того, что я буду перечислять. Вы поняли? То есть твоя большая проблема добавится к статистике о славе Божьей, о тех вещах, которые Бог делает, что они будут наполняться. Потому что Бог, Он есть Бог. Он создал небо и землю, и Ему все, что возможно. Богу все возможно. Поэтому Он пошел. Скажи, я не буду падать духом. Что бы ни случилось со мной. Вместе с Богом я больше, чем победитель. Во Христе Иисусе я вместе с Богом преодолю любую ситуацию, любое обстоятельство. Потому что Он есть Бог. И Он на моей стороне. Слава Тебе, Господь. Аминь. Дайте Ему славу. Я еще могу говорить о некоторых вещах, но я думаю, не обязательно. Только я бы хотел читать пару стих для вас. 47 стих говорит, Давид говорит здесь, и узнает весь этот сон, что не мечом и копьем спасает Господь, ибо это война Господа, и Он предаст вас в руки мои. Скажи эти слова твоему проблему, и узнает эта проблема, и узнает эти противники мои, и узнает весь мир, что не копьем и мечом спасает Бог, но это война Господа. Эта проблема не моя, это Божья проблема. Эта ситуация не я буду стремиться, не я буду сражать, не я буду победить, но Бог. Братья и сестры, 3 вещи дали Давиду победу. Первое, что дал Давиду победу,
Он не принял это вызов на себе. Он не шел сам, своей силой, своей способности против проблемы. И, братья и сестры, я умоляю вас сегодняшнего дня, не идите в своих проблемах, своих способностях, не идите в своих разумениях против ваших проблем. В ваших силах вы ничего не сможете делать все равно. И если вы попытаетесь идти в ваши силы, у вас будет страх, и вы будете отступать. В то время, когда Бог говорит, даю вам силу наступать, власть наступать на змей и на скорпионов. Бог хочет, чтобы мы наступали. Поэтому первое, что Давид делал, он не шел против Голиафа в своих силах. Второе, что дьявол делал, что Давид делал, извините, слушайте внимательно, это надо вам. Когда он устоял в своей вере, он устоял в своей вере, несмотря на давление со стороны, извне. Помните первое давление? Его брат сказал ему, я знал, что ты такой непослушный ребенок, иди домой. Он говорит, нет, я пойду сразиться. Господа. А потом царь сам пришел, он говорит, что ты не можешь. Каждый раз, когда ты стоишь в вере, у тебя всегда будут испытания сомневаться, сдаваться. Это абсолютно правда. Но не подавай за этого. Даже когда он уже пошел против Голиафа, Голиаф начал ему говорить, кто пришел ко мне, собака, прислали ко мне, сразиться со мной собаку? За собака, я тебя отдам птицам небесным, они будут кушать тебя. Что такое? Я воин, а ты пришел ко мне. Что за собака такая? Но это все, чтобы угасить веру Давида. Это все направлено на того, чтобы он оступился в своей вере. Брат, сестра, слушай. Когда ты начинаешь верить и доверяться Господу, дьявол начинает посылать твоих родственников, твоих детей. Чтобы сказать, что ты умрешь? Ты что? Чего ты начинаешь думать? Какой Бог тебе поможет? Видишь, куда Бог смотрит? Почему Он не помогает? То есть, чтобы только заставить твою веру угасаться. И чтобы заставить тебя отступить от веры. Но Давид, он своей верою и утверждением веры, что нет, он своей уверенностью в Боге, своей верою, он перевернул ситуацию на свою сторону. Братья, у Давида была, это второй фактор, продолжительная настойчивая вера. Должна быть настойчивая вера. Настойчивая вера. И его настойчивая вера дала ему победу. И третий, то, что Давид делал, то, что дало ему это победу, это то, что он не полагал, он не слышал то, что враг говорит. Он не слышал статистику. Он не преувеличивал дьявольские статистики. Он не оценил. Он не прославлял дела дьявола. Помните, когда сказали, что Саул, он специалист, он воин, Голиаф, он воин с детства, и так далее, он не хотел слышать это. Он не прославлял дела дьявола. Когда у тебя проблема, говори меньше об этой проблеме. Поменьше. Поменьше рисуй всякие ужасные картины. Поменьше прославляй сатаны. Побольше прославляй Бога, который может делать. Многие из нас, мы меньше говорим о сатане и о всем том, что он говорит, но мы больше думаем. Если ты думаешь, это еще хуже. То есть поменьше вообще думай о всех ужасных вещах, которые дьявол делает. Не прославляй сатану, мы призваны прославлять кого? Бога. Давайте сейчас мы будем делать именно так. Мы будем унижать свою проблему своей верою. Своей верою мы будем просто разрушать, говорить, что именем Иисуса, и своей верою мы сделаем шаг в сторону и скажем, Бог, ты за меня, поэтому мы поставим Бога на первом месте. Господь, ты возьми эту проблему. Прими решение, Господь, я не буду бояться, и я не буду отступать назад, ни за что, никогда в жизни. Я не буду думать о статистиках этой проблемы, о размере проблемы. Я буду думать о размере моего Бога. Давайте закроем наши глаза. Кто хочет стать, может стать, кто хочет
Сидит, может сидеть, может преклонить голову, преклонить голову, давайте будем молиться.